цены на зерно растут. Нет ли здесь подвоха, друг? Но все в тренде мировом. Хлебом мы одним живем. Цены не хотят упасть. Льют дожди, опять напасть. И труднее созревать, когда солнца не видать. А в Америке беда, солнце сушит все до дна, и дожди не льют на землю. Испарилась вся вода, и французская пшеница подрастает быстро вверх. Человек, не ев, ложится, и не слышен больше смех. И российская пшеница еле дышит, нету слов. Вместо этого задышат цены хлеба, будь здоров. Цены на зерно растут, нет ли здесь подвоха, друг? Но все в тренде мировом, хлебом мы одним живем.